Пепел класса стучит прямо в зеркало. 25 декабря 2018 года, 10 часов 25 минут. Игорь Мальцев родился в 1958 году. Журналист и писатель, постоянный автор «Арти» на русском, бывший главный редактор журналов «Медведь» и другой, автор нескольких книг, в том числе «История вкуса» и «Зина». Конечно, вы уже забыли, что до дурацкого выражения «fake news» было старое доброе выражение «газетная утка». Хотя бы потому, что выдуманными могут быть не только новости, но и целые репортажи и расследования. На самом деле у нас на глазах происходит расчехление всей системы леволиберальной машины пропаганды Германии, и называется оно кейс класса Релатиуса. Также по теме. Симоньян заявила, что новые технологии грозят сделать Fake news. Неотличимыми от правды. Современные технологии в будущем могут привести к тому, что станет невозможно отличить фейковую новость от настоящей, заявила главный. Есть такая новая звезда немецкой журналистики, 33-летний Клаас Релатиус, который за последние годы собрал все возможные журналистские награды и призы как в стране, так и за рубежом. Например, он стал журналистом года по версии CNN, наряду с Аркадием Бабченко и Таней Фельгенгауэр с «Эхо Москвы». Слава его достигла Капитолийского холма. Он писал репортажи из горячих точек Ближнего Востока, где кровавый асад не дает жить сирийским детям. Он писал репортажи с границы США и Мексики, где банды ультраправых рядников по ночам стреляют в сторону несчастных беженцев. Он писал трогательные истории о том, как живется сирийским сиротам в ужасных турецких лагерях. Он даже писал о том, как ему таки удалось вытащить сирийских детишек в Германию, и их усыновила семья немецкого врача. Он получил признание и профессиональные награды примерно за 40 публикаций. Der Spiegel. Зеркало еще немного. Die Welt, Cicero, Zeitung, Frankfurter Allgemeine Sonntagszeitung. И так далее. Все началось с того, что соавтор Релатиуса по репортажу с мексиканской границы, «Граница охотников», который писал свою часть с другой мексиканской стороны границы, выразил недоверие красочному рассказу Релатиуса, как он за 2 дня внедрился в банду правых рядников, которые только и ждут, как бы пострелять по мексиканцам из своего джипа. Соавтора мексиканца начали гнобить в редакции. Как он посмел оклеветать светоча европейской журналистики, и вообще ты кто такой? 2 месяца его называли клеветником и подонком, но мужик уперся, потому что не желал себе реального профессионального позора. На всякий случай проверили редакционную почту Релатиуса и поняли, что переписка с контактным лицом им сфальсифицирована. И началось. А тут подоспел турок-фотограф из Магнума, который работал с ним над репортажем из лагеря беженцев в Турции, и сообщил, что трогательная история, над которой рыдали домохозяйки Гамбурга и Мюнхена, про брата и сестру из Сирии, потерявших мать, звездным репортером выдумана, начиная с того, что и не брат с сестрой, и мать одного из них спокойно работает в собственном магазинчике. Издание Die Welt на всякий случай тоже проверило трогательную историю, которую он им продал, и она тоже оказалась фуфлом. Более того, выяснилось, что ту же самую заметку практически слово в слово он продал в другое издание. Zeitung. Что по любым профессиональным меркам полное табу в любой стране. Der Spiegel. Опубликовал огромный материал про то, как их обманывал жулик Релатиус, и у него отобрали все награды. А затем еще и выяснилось, что под слезливую историю о сирийских сиротках Клаас Релатиус учредил сбор денег с читателей на свой личный счет. Сколько денег он собрал и куда они все делись, никто не знает. Сейчас редакция Der Spiegel договорилась уже до того, что, наверное, он душевнобольной. Но читателя интересует несколько другое, как годами вся редакционная машина систематически пропускала в печать десятки фальсифицированных репортажей и статей, куда смотрели все эти люди из службы проверки, редакторы, начальники отделов и так далее. Там же сидят десятки людей с огромными зарплатами и со специальными журналистскими налоговыми льготами. Ответ прост: он писал то, что им было нужно. Он же не писал про то, что никаких нацистских маршей, равно как и охоты на иностранцев, в Хемницее не было. За такую заметку его бы быстро вышибли не только из редакции, но и из города. Ведь именно за озвучивание этой информации уволили главу разведки Германии и не поперхнулись. Потому что она противоречила линии партии. А тут все как надо: кровавый асад, русские бомбы в Алеппо, несчастные сироты в адских турецких лагерях, ультраправые трамписты Америки, все как того требует редакция. Der Spiegel. Сейчас пытается представить все как единичный случай с душевнобольным, на что немецкая аудитория уже начинает смеяться в голос, потому что именно этими словами описывается каждый случай террористического или криминального нападения со стороны беженцев в Германии: единичный случай, душевнобольной.
Но картина понятна не только немцам. Посол США Ричард Гренил раскритиковал Der Spiegel. в связи с делом класса Релатиуса и выразил обеспокоенность тем, что руководство Der Spiegel. форсирует такой тип материалов, а репортеры явно выполняют то, что требуется руководству. Он обвиняет Der Spiegel. в антиамериканизме, утверждая, что журналисты и редакторы регулярно публикуют информацию и сообщения, которые не были бы такими лживыми, если бы факты были проверены в первую очередь с помощью посольства США. К сожалению, журналисты Der Spiegel. даже не звонят туда, прежде чем писать. Гренил, конечно, смешной, но кто из журналистов будет спрашиваться у посольства? Но в целом он все понял верно, что хочет получить редакция, то и несут. Проблема в том, что читатель в Германии умнее и порядочнее писателя, и это видно по комментариям к статьям. В тех изданиях, где вообще еще остались комментарии, потому что Der Spiegel. настолько боится и не доверяет своей аудитории, что такой функции у них просто не существует. Но зато, например, в Die Welt комменты интереснее, чем редакционные тексты, и там при обсуждении уток класса, что стучат в сердце местной журналистики, люди пишут о крахе лево-зеленой пропаганды. То есть они хотят сказать, что до Релатиусов Der Spiegel. была чистая правда, и вспоминают, что грязную ложь об экстремистах в Хемнице я на следующий день после демонстрации жителей этого города запустил именно Der Spiegel. Не думаю, что это единичный случай, его таким сделала профессиональная среда, пишет один читатель. Мне очень подозрительны все эти душещипательные фоточки про беженцев, женщин и детей на лодках в Средиземном море, комментирует другой. А сам Релатиус смог сказать только одно в ответ: да я больной, но вам же нравилось то, что я пишу. По-моему, очень талантливый парень, так пригвоздить систему в одном предложении. Точка зрения автора может не совпадать с позицией редакции.